Дол. Когда Узи, Н и Ви находят убитых Еву и мужа Евы, это точка невозврата. Узи смотрит на ID-карту Евы. С этого момента Дол начинает копить ярость. План мести демонтажнику — это целиком полностью следствие смерти Евы. Без нее Дол бы просто стал рабочим дроном, так как она ключевая фигура, движимая ненавистью. Даже тот самый момент, даже сам бал был сделан только ради мести Дол, нашей Ви. Мести Ви за Еву.